Как вообще отполировать втулку на самом барабане стиральной машинки? Если у нас имеются какие-то небольшие полоски от сальника, борозды, так сказать, незначительные, убираем сначала наждачкой. Можно 240 взять, зернистость, потом 600-кой. Стираем эти борозды. Потом, я использую зачастую это и есть очиститель для карбюраторов. Он как бы бензин такой, растворяет хорошо все эти жиры. В наборе бормашинки идет, получается, вот такая вот идет насадочка. Она типа войлок, что-то в этом роде. Потом беру я, получается, пасту Гои, такой кусочек. Это новодел, это не советская, это новодел. Пасту Гои вставляю, держатель, штучку сюда, насадку. Вот у нас получается, что смачиваю саму пасту Гои, включаю бормашинку, намазываю на войлок саму пасту и начинаю работать. Получается, так, до полировки втулка у нас выглядит вот примерно так. Вот если взять, она отражений нету по ней, зеркального отражения нету. Мы видим, просто как бы втулка, чистая, нормальная. Сейчас я буду ее полировать, посмотрим, что получится в итоге. Вот примерно почти все. Сейчас я, чтобы смыть остатки пасты, так она имеет жирное такое свойство, смою вот эти все остатки. Вот, полировал, получается, и стала зеркальная такая поверхность, видно отражение. Так вот получилось. В общем, получилась вот такая вот красивая втулочка.